Всем привет! Сейчас покажу, какой я взял Porsche Turbo за 16 тысяч фунтов. Машина 2013 года, пробег у нее 85 тысяч, это мили. Вот такой у нее серый цвет, черные диски, 4 глушака, хорошая комплектация. Взял я его ради того, чтобы послушать V8 звук. Оказывается, V8 на Porsche нифига не звучит. Нужно брать со спортивным глушаком. Мыли машину, и произошел такой казус. Пошли, какие-то искры. Сотрудник испугался и снял клеймы. Пришлось разобрать пол сиденья, чтобы снять клеймы с аккумулятора. Проблемы решили, но в звуке от Porsche я чуть разочаровался.